1 июня будет отмечаться Международный день защиты детей. И в Конституции, в новой Конституции, часть 3, статьи 20 написано: дети являются важнейшей ценностью Кыргызской Республики. Не чиновники, а именно дети. У нас есть дети, которые нуждаются в проведении медицинских операций, но, к сожалению, эти операции не проводятся в Кыргызской Республике. К нам, депутатам, очень много обращаются родителей детей, которые нуждаются в этих операциях. Просят помочь финансово, просят помочь со сбором средств. И мы пишем в разные письма. Но, к сожалению, это не помогает. Денег в государственном бюджете нет. Для этого я еще в 2016 году предлагал образовать специальный благотворительный фонд на государственном уровне. И вот уже в марте этого года повторно я внес это предложение. И до сих пор, к сожалению, это предложение не рассматривается. В этот фонд можно было бы собирать средства того же фонда оздоровления трудящихся. Посмотрите, профсоюзы, Федерация профсоюзов за 10 лет более 1,5 миллиарда сомов израсходовала. Граждане платят за то, чтобы другие граждане могли ездить, лечиться в этих же профсоюзных пансионатах. Зачем это нужно? Это же неэффективно. 1% населения лечится. Давайте поможем детям. Вот эти деньги переориентируем именно на здоровье наших детей. Этому фонду благотворительному можно было предоставить возможность сбора средств через СМС и другие электронные кошельки. Этот фонд мог бы работать при Министерстве здравоохранения и социального развития, но им должен управлять не министр здравоохранения, который, к сожалению, не озабочен этой проблемой, а этим фондом должны управлять люди, которые имеют хорошую репутацию в обществе, своего рода наблюдательный фонд. Аналогичный фонд был создан в Российской Федерации в этом году, 6 января 2021 года. Они также занимаются сбором средств, и этот фонд действует на государственном уровне. Они лечат, отправляют детей на лечение с редкими заболеваниями. Почему бы нам такое не создать? Посмотрите, ребенок Арузат. Ходят волонтеры везде, просят помочь. Таких детей у нас 35, которые имеют такие редкие виды заболеваний. Другие дети с различными заболеваниями также просят, чтобы мы оказали им помощь. Но у государства нет, к сожалению, такой возможности. Но давайте уже дальше двигаться в этом направлении. Большая просьба президенту рассмотреть это предложение. Я направил свои письменные замечания по этому.